Сговорилась я как-то в аэропорту Симферополя с полковником на пенсии. Рейс откладывали из-за снегопада, так что времени на разговоры было хоть отбавляй. Мужчина этот был, как вы уже поняли, в возрасте за 50, высокий и худой, военная выправка, командирское строгое лицо. И вот в беседе он упомянул, что раньше был очень полный и прилично так сбросил вес. Последствия этого, на мой взгляд, отразились на его лице. Кожа была испирчена глубокими морщинами, была не по годам дряблой и напоминала сдувшийся воздушный шар. Как это часто бывает с немолодыми людьми при резкой потере веса. Поэтому на его слова о былой полноте я сказала: «Ну да, это видно». В ответ он рассказал события своей жизни, которые, по его мнению, привели к такой резкой потере веса. Да и не только про это. Перескажу от первого лица. С бывшей женой мы прожили энное количество лет. Детей не нажили. Ее мать меня как-то сразу не взлюбила. Так и всю жизнь покоя не давала. Вмешивалась в наши отношения, скандалила. Всячески подкидывала поводы для ссор моей жене. И жена часто шла у нее на поводу. Особенно последнее перед разводом время. Я и раньше за глаза считал тещу ведьмой. Но после одной находки дома я уже начал думать, что это и впрямь так. Прилег как-то дома на диван. Смотрю, ковер на стене в одном месте топорщится. Поправляю рукой, прижимая к стене. А там будто мешается что-то. Встал, отогнул край, а в ковер с изнанки воткнута цыганская игла с намотанными на нее нитками разных цветов. Нитки на игле образовывали небольшой клубок. Вынул я иголку и к жене. Что это, мол, такое? Сказала, что не знает, хотя в квартире, кроме нас с женой и ее матери, больше никого и не бывало. Никогда я раньше во всякую эту чушь, типа колдовства и прочей ерунды, не верил, только в Бога. Но с того момента, как нашел эту иглу, нет-нет, да и промелькнет мысль, а вдруг она имеет какое-то отношение к неурядицам, посыпавшимся на мою голову. Бесконечные склоки надоели. Потом был развод. Постоянно чувствовал себя разбитым. Еще и худеть начал. Ушел не 1 десяток килограмм. Раньше в церковь ходил нечасто, а после этого потянуло. Завсегдатаем стал. Рассказал батюшке про находку. Тот посоветовал молитвы, омовения святой водой. Как показалось, мне полегчало морально и физически. А может и потому, что просто больше не контактировал с любимой тещей. Но вес с тех пор я так и не набрал. Про подклады всякие я и сама тогда еще не знала. Поэтому не спрашивала, куда он дел иглу. Думаю, просто выкинул. Итак, дальше наш разговор плавно перешел в мистическое русло. И он рассказал еще про пару необычных случаев, произошедших с ним спустя некоторое время после развода. Сняла квартиру поближе к работе. Нашел такую, чтобы взяли с собакой. В квартире этой изначально мне было как-то неспокойно. Опять словно настала черная полоса. Все из рук валится, проблемы на работе. Голова трещит постоянно и сплю плохо. Спотыкаюсь на ровном месте. Еще и палец руки из-за этого умудрился сломать. Да и собака, обычно спокойная, стала частенько нервно вести себя. И я вспомнил случай с находкой на старой квартире и решил тут тоже немного пошерстить. Ничего необычного не нашел. Тогда я решил осветить квартиру. Лишним точно не будет. Сходил к своему уже хорошо знакомому священнику, попросил помочь, договорился. Но когда он пришел, меня звонком срочно вызвали на работу. Пришлось оставить священника делать обряд без моего присутствия. Я дал ему свой номер, ключи от квартиры, а сам ушел. Чуть позже звонок от священника. Оказалось, когда он совершал обряд, то в серванте почему-то треснуло зеркало и лопнула стеклянная полка, рухнув вместе с посудой вниз.
Священник завершил обряд, поставил подходящее место догорать свечу и вышел из квартиры. Позже, завершив свои рабочие дела, забрал я у священника ключи и пришел, наконец, домой. Подошел к серванту. Дверцы закрыты, внутри битое стекло и посуда. Так, священник сообщил, что весь этот бардак случился сам с собой. Посмотрев на зеркало, я заметил, что оно лопнуло крест-накрест. Две кривоватых, перпендикулярных друг другу трещины на стекле по форме образовывали косой крест. На нижней полке серванта валялись осколки стекла верхней полки, вместе с тем, что остался стоявший на ней посуды. Не хватало мне еще разборов с хозяйкой, подумал я. По поводу того, как лопнули они, я все-таки не находил лучшего логического объяснения, чем то, что это могло быть результатом неосторожных действий самого священника. С другой же стороны, для того, чтобы это все расколотить, ему уж точно пришлось бы зачем-то открыть сервант, ударить по зеркалу, зацепив при этом полку, затем снова закрыть его и еще и постеснявшись сказать мне правду. Тоже так себе версия. Хрен редьки не слаще. Спустя пару дней случился апогей всего этого. Было уже довольно поздно, после 11 вечера. Слышу, тихонько стучат в дверь. Собака ринулась в коридор, рычит, лает, аж на дверь кидается. Странно. Обычно гавкнет пару раз, а тут аж в истерике. Смотрю в глазок. Темно. Ничего не видно. На площадке нет света. Я еще накануне заметил, что на нижних 2 этажах свет горел, а на моем нет. Спрашиваю, кто? Тишина. Только возня какая-то. Собака уже с ума сходит. Спрашиваю погромче, кто там? И тут за дверью прозвучал голос старушки, слащаво-ласковый. «Милок, дай водички, пить хочу». У меня оторопь. Я тут в доме знать никого не знаю. Что это за бабуля и чего она ко мне пришла попить? Если она тут на этаже живет, то у нее есть своя квартира и своя вода. А если она пришла с улицы, то что же это получается? Она прошла 2 первых этажа, там, значит, воды не попросила, а нашла в себе силы подняться на 3-й этаж, на котором и свет-то не горит, причем лифта в доме нет. Мне показалось это странным, и я решил ей не открывать. Отвел неунимающуюся собаку в комнату, закрыл ее там, вернулся к входной двери, стою, прислушиваюсь, ушла или нет. Снова стук, уже настойчивее. «Налей мне водички, милок, хоть из-под крана, пить хочу, плохо мне». Опять так же протяжно и приторно, но уже более требовательно прозвучал голос старушки. Тут я уже рявкнул на нее. «Я что-то не пойму. А чего-то вы только в мою дверь-то стучите? Что-то я не слышал, чтобы вы в соседские двери стучали. Идите вон к соседям, не открою я вам». За дверью на несколько секунд стало тихо. И тут бабка, изменившаяся в голосе, прошипела. «Ну, падла! Ты еще пожалеешь!» Таким мерзким, низким и дребезжащим голосом, будто и не она тут только что от жажды помирала. Хорошо, что не открыл. Я еще постоял у двери, чтобы понять, куда она пойдет. Будет ли спускаться по лестнице вниз, но шагов так и не услышал. Собака моя в это время продолжала рычать в комнате, где я ее закрыл, и долго не могла успокоиться. Не пойму, кому эта старуха на самом деле приходила. Квартира-то съемная, жил я там недолго. А после всех этих событий и вовсе решил, что с меня хватит. Не стала дождаться момента, когда пожалею, а нашел другую квартиру и съехал. Друзья, расскажите, что вы думаете об этой истории? Твои видения.